Друзья, доброе утро! С выходными вас! Хорошего вам настроения! Вышла вот в лес прогуляться. Дождь идет, правда. Дождь уже каждый день. Надо картошку докапывать. Не знаю, есть грибы, нет. Что-то вроде уже их мало сейчас. Этих грибов. Но лес красивый такой. Сегодня ветра хоть нету. Ну, в общем, что-то особо грибов нету. Лес какой. Все-таки красиво в лесу. Природа это, конечно, всегда завораживает. Птички поют. Сейчас пойду, надо немножко убраться дома. Сыро и холодно. Много ходить не будешь. Дождь капает. И представляете, комары. Ой, боже, как они мне надоели. За все лето кусаются. Ой, ой, ой. Все, пошла я. Ой, это что вы тут у меня делаете на пороге? Загаживаете мне. Домой. Смотрите, еще и возмущаются как. Давайте, давайте, идите уже домой. Возмутители. Ути. Ути. Хай бог милує. Что вы опять тут делаете? Я вас просила сюда к нам не заходить, не гадить. Так, стойте там и слушайте сюда. Быстро на свою территорию. Быстро на свою территорию. Господи, ну что вы такие непослушные у нас, а? Опять пришли. Я вам что сказала? Я вам сказала стоять здесь. Я вам сказала послушаться. Быстренько на свою территорию. Вперед. Давайте, давайте, домой. Нашли лужу, все. Надо булькаться, тут ямки рыть. Давайте уже в домик. Не возмущайтесь. Господи, помилуй. Идите гуляйте. Дождь неприлично капает, и вы мне мозги выносите. Чтобы я бегала вот тут за вами. Давайте домой. Давайте, давайте домой, друзья. Цезарь, Цезарь, гони их домой. Цезарь, гони их домой. Помогай мне. Вперед, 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 вперед. Молодец, Цезарь. Все. Все. Вот тут сидите у себя на территории. Что я бегаю под дождем? Ой, ути-ути. Собрались улетать, что ли, от нас? Ага, хвостами машете. Ой, друзья, замерзла с этим дождем на улице. Еще уток гоняла своих. А то бегают прямо у нас у порога уже. Загнала их к себе на территорию. Так что сейчас посижу, погреюсь, камин включила. Ой, как хорошо, как тепло все-таки у камина. Хоть он и электрический, но, знаете, они сейчас их делают вот как настоящие. Так приятно. Он даже шумит, будто, ну, плохо слышно, будто, знаете, немножко трещат дрова. Так здорово. И греют очень хорошо. Сейчас посижу немного. Отдохну, а то в лес ходила, то с этими питомцами своими туда-сюда. В общем, работы сегодня на улице никакой, так как погода плохая. Буду дома убираться. Я уже начала убираться. Муж на работе, так что у меня только ужин сегодня. Я обед ему с собой дала. Вот. Вот такие дела, наши дорогие друзья. Посижу, погреюсь. А то сыро очень. Пока загнала уточек. Они ж тут пришли к порогу, прям гадили. На огород. Мы их на огород выгоняем, а они сюда к нам. Тут лужи, потому что дождь идет. И они в эти лужи довольные. Ой. Греет как, а? Будто настоящий. Угу. А это вот у нас картина. Это нам дети сделали большую картину. Мы ее повесили вот над камином.
Это у меня было день рождения. Мы в ресторане были. Дорогие мои друзья, сегодня я хочу засолить скумбрию на ужин. Значит, нужна скумбрия нам, соль, лайм. Надо будет сок выдавить и немножко натереть кожицу на терочке мелкой. Лимонный перчик, он очень хорошо для рыбки. Лаврушка, зелень. Ну, начинаем. Друзья, для этой рыбки нам еще понадобится красный перец горький. А он у меня, видите, растет. Так что мне не составит труда вот так вот его вырвать. И все. Вот такую красоту оставляем на день. Пусть просаливается. К вечеру рыбка будет готова. Сегодня я решила испечь ржаной хлеб к ужину. Ну, такое у меня сегодня настроение. Хлеб пеку разный, с разной пшеницей. Вот сегодня ржаной. Вот так он прекрасно выглядит. Мягенький. Просто шикарный хлебчик. А запах у него потрясающий. На ужин еще решила приготовить вот такую картошечку, так как сейчас уже выбираем картошку, и вот такой мелкой много. Так что я ее намыла хорошо, добавила чесночка, перчика, соли и масла сливочного. Немножко растительного добавлю. Все это перемешаю, немножко постоит и в духовочку. Будет вкусно. Все, картошечка пошла в духовку. Еще тушу грудку куриную. Вот в таких овощах. Вот туда еще добавлю перчик, помидоры, чесночок, зелень. Будет грудка куриная, тушеная с овощами. Добавила овощи в грудку. И вот так она протушится сейчас в собственном соку. Чесночок, зелень, все по вкусу. Перчик, соль. Вкусняшка. Вот такой у нас сегодня стол. Кабачки пожарили. Картошечка своя в духовке запеченная, рыбка, салатик и курица в овощах, вернее грудка, и хлебчик домашний выпечки, это ржаной, вот такой мягенький. Всем приятного аппетита, всем хорошего вечера и до новых встреч! Пойдем кушать мы.